дальше, все, что происходит дальше, это называется трое верхней сестрата, и это, ну, как бы такая отсылка к военному эпосу, очень ранескими глазами женщины, которая, в общем, все страшно ненавидит, но как-то в это вынуждена все равно. Беспорядки, но есть такой стишок, который называется «Интром», в цикл «Тролли сестрата». «Над полем Родины туман, войска стоят, как первый раз, мне наплевать на наш роман, забудем, не сейчас, оставим капитан. Войска стоят, как мертвый час, гашиш плывет, как корабли, и водка льется, как река, и если не мужик, то не ходи сюда, и доллары, и рубли не главное для мертвых нас, дружок, важнее вещмешок, армейский шик, советский шик. Твой пионерский кружок, дворовый конт и золотой среди других. Глуй. Резец, резец пустой, оставь надежду за грядой отрезанных голов, из них мы варим вов. Как русский националист и украинский патриот, оставь надежду, пидорас, на терек и Кавказ. Рабы не мы, рабы не мы, не убитый нами взвод у харьковских ворот, у грузинских высот, у стен тюрьмы. И собери рюкзак, дурак, твоя девица напилась. Война, которая за мир так быстро началась. Друзья моряки подобрали героя, орала горящая Троя. Точнее, в тот момент она тупо гнила. Никто не достиг бы империи зла, но это уж дело второе. Гражданские жертвы ложились под нож. Процент изнасилований не был учтен. И каждый восставший почтительный член рассчитывал то, что берешь. Тебе помогает и белая вошь, повелительница языка, и ты ей доверился наверняка, тупица без языка. О, секс и насилие в первом ряду, любая империя, слава труду, подохнет в тантрическом театре, как сифилитик на Монмартре. За это я славлю любую пизду. И шапка на воре горит и горит, как изобретение Теслы. И вам не помогут ни бук, ни иприт, но что же, подонки, за веслом, пока ваша мать не воскресла. И дыбом стоящее дикое фото, и матерью Юбида, раздета, разута, да ты до сих пор не отпета, не думаешь, что ты берешь, и мужа, и брата, и сына кому-то, и все они в землю без счета. О, женская лесть, о, гражданская месть, о, золото, мрамор и жесть. За то, что ты есть, я тебе отомщу, смотрю, как веками, Мария прощу, раскручивая, как волшебную нить для воинов, и начертила чертеж. На звездах спасаться убившим ее ж. Но некого больше. Так, детей нет, я надеюсь. До сына. Ну, ничего, переживешь. Пизда твоя горит, горит твоя пизда. Ты мне ни разу не отец, железная звезда, которую я грыз, железная руда, которую я полз, которую я вниз. Ты ураган в степи и оползни в горах, какие я взрывал, держась и заштурвал. Я не люблю высот, я не люблю глубин. Я верю только в горизонт и степь за ним. В морях меня тошнит, я ссу на высоте. Но в рукопашной, как паштет, я больше, чем хорош. С винтовкой и ножом мы оба, я и нож. Он больше, чем едва, как деда оба два. Как старый ППШ, как мертвая трава. Ты держишь хуй в руке, сокровище огня, как рыбу на песке, но сон не променит.